Добрый вечер. Вы смотрите программу «Якутия в деталях». С вами Надежда Саханская. Роль женщины в современном мире очень важна. Она может добиваться успеха в своей профессии, бороться с мужчинами за руководящий пост, а может быть воздушной, хрупкой, ласковой и нежной. Женщины не стоят на месте, их прогресс очевиден. Мы видим стремление к постоянному развитию. И вот о том, какой сегодня видит роль женщины в Якутии далеко за ее пределами, мы поговорим с нашими гостями, основателем первого конкурса проявленности и красоты «Мисс Новая Якутия» Сахой Гоголевой и блогером, многодетной мамой, а также директором конкурса «Мисс Новая Якутия» Дарьей Габушевой. Дарья Сахай, добрый вечер. Добрый вечер. Ну вот в преддверии Международного женского дня я предлагаю начать нашу сегодняшнюю беседу с роли женщины в современном мире. Какую роль она может выбрать? Любую или есть все-таки какие-то ограничения? Ну, я, например, за то, чтобы ограничений не было, конечно. Потому что все-таки сейчас вообще история женщин, да, и роль женщин, если мы привыкли к тому, что это всегда очаг, и этого никто, скажем так, не умаляет, мы все равно, я думаю, хотели бы даже сами себе это тоже оставить, потому что все-таки быть мамой, да, быть женой — это всегда классно и приятно. Но также хочется и свои амбиции реализовывать. То есть, может быть, и большой пост иметь, может быть, большую руководящую должность. Ну и, конечно, в каких-то даже, возможно, видах спорта, да, таких достаточно, как бы не прозвучало, мужских таких, да, тоже себя проявлять. Я думаю, что это вполне нормально. Я думаю, что вы имеете полное право об этом говорить, являясь многодетной мамой и причем ко всему успешным блогером, который проявил себя во многих ипостасях. Сахая, а как вы считаете? Я полностью согласна с Дашей, потому что современная женщина, роль современной женщины вообще в мире, она очень важна. То есть женщина должна, если хочет, опять же, да, такая тонкая грань, если между хочет и должна, она должна чувствовать себя в первую очередь и проявляться максимум, как она сама пожелает. Давайте, прежде чем продолжить наш с вами диалог, напомним нашим зрителям, что мы работаем в прямом эфире, и задать вопрос нашим гостям можно по телефону 411 242 1439 или же по номеру горячей линии в мессенджере Телеграма 8 914 235 0502. А вот современная якутская женщина, она какая? Чем она отличается от женщины, которая не живет или, ну, скажем, не росла на севере? У меня есть, как, наверное, у меня просто работа, профессия, как бы, например, моя основная профессия, да, это стилист. И я вот хочу отметить, что якутская женщина отличается от всех остальных женщин на этой планете тем, что в 8 утра, в минус 50, она может стоять в шубе, в унтах на остановке, совершенно прекрасно выглядящая. То есть если спросить у большинства стилистов мирового масштаба, как красиво одеваться в минус 50, все говорят, это невозможно. Я тоже так считаю. Извините меня, зимой носит скафандр, ватники, пуховик, вот эту всю тяжелую одежду. А я вижу огромное количество женщин, которые прекрасно выглядят. То есть, ну, может быть, мы с вами смотрим немножко разными глазами. Скорее всего. Да, но я реально это вижу. И моя мама меня на это вдохновляла, и моя бабушка. И это реально, я понимаю, что это женщины севера. Но они этим и отличаются. Или, например, вот недавно было, да, шествие в национальных костюмах. Этим тоже никто не может похвастаться в таком масштабе. И это все в суровых условиях, это все в городе, да, на вечной мерзлоте, где, возможно, для других бы жизнь вообще казалась бы, ну, чем-то как в стратосфере, да. Для нас это вот быт обычный, мы классные, красивые, стильные. Это в моем мире, в мире стилиста я с этой стороны, конечно, вижу. Не знаю, как Сахая. Ну, со своей стороны хочется отметить, что женщины Якутии, они как многогранный алмаз. Да, у нее очень много граней, она очень быстро переключается, но в то же время она не забывает про себя. Как отметила Даша тоже, хочется сказать, что уникальные, проявленные и такие талантливые, но в то же время такие хрупкие, но они могут свернуть горы. Я так ощущаю женщин Крайнего Севера. Вот, может быть, как раз их сила и заключается в мягкости? Да, но нас же с детства всегда учили быть, ну, именно вот мое воспитание среди, ну, якутов, они все какие-то мерзлые, да, они не умеют говорить, эмоционировать. Но в то же время они такие мягкие, и вот это так интересно за ними наблюдать. В условиях Крайнего Севера все же, даже песня была, мы живем в таком холоде, но сердца у нас самые теплые. Мне кажется, эти строки были им как раз-таки про женщин.
Интересно получается. Ну, сейчас-то женщины очень выдвигают много требований к себе. Надо быть всегда красивой, надо успевать все дела по дому, надо, в общем-то, делать карьеру. Понятно, что предела совершенству нет, но... А вообще вот это слово «надо», оно здесь нужно или можно от чего-то избавиться? Все ли женщина должна успевать и сразу? Женщина может, она не должна. В первую очередь, мне кажется, это самое важное. Она может. Женщина и мама, женщина и бизнес строит, женщина и талантливая. Мне кажется, вот это самое главное. Но тут еще тоже, да, тонкая грань от того, чтобы, наверное, не загнать себя в какие-то рамки перфекционизма, потому что, вот, ну, учитывая, 4 детей, да, у меня, и я помню, что с первыми детьми я очень переживала, то есть это полы надо мыть каждый день, там посуду нужно все прям стерильно, бутылочку стерилизовать, там вот эти все вот эти тонкости, то, как бы это ни звучало, может быть, что реально чем больше детей, тем больше ты ну, в моем случае, я расслабилась наоборот, потому что поняла, как бы требования именно в плане быта я к себе снизила, потому что я поняла, что ну, я не могу просто успевать даже убираться в том количестве, в котором этот бардак генерируется. И это нормально. Вот. И я себе, ну, сначала я переживала, правда, у меня было такое состояние, даже немножко, как говорится, вот, прям переживала. А сейчас нет. То есть я вижу, ну, ничего страшного. То есть я к себе послабление сделала. И я думаю, что часто мы, опять же, смотрим на эти картинки в социальных сетях и сильно загоняемся, на мой взгляд, на эту тему. Кажется, что у всех чище, у всех лучше, все счастливее, все в отпуске. А я, например, не в отпуске. У всех дети чистенькие, а мои вон там бегают, там, не знаю, как-то, ну, неправда. Я, например, думаю, что, и надеюсь, ну, честно надеюсь, даже в глубине души, что, ну, у многих бывает такое, что чего-то они не успевают. Просто момент в том, что кто-то себе это разрешает и не корит себя за это, а кто-то за это, как говорится, строго себя наказывает. Вот мне бы хотелось, наверное, чтобы мы, девушки, женщины, были к себе Лояльно. да, более лояльны, да, как-то себя. Ну, потому что это я по себе сужу У сугубо. меня 100% согласна. Но я думаю, мы с вами все-таки гораздо более лояльны, чем представители старшего поколения. Вот эти знаменитые истории из серии «К нам придут гости», Вот. и Да. что они скажут. Это Теперь все стало гораздо проще. Это точно, потому что я помню, что я в своей юности мыла трубы. Трубы? Да, трубы, батареи. радиатор. Батареи, радиатор, да. Причем не там, не раз в месяц, не раз в год, а так стабильно мыла. Потому что, ну, мало ли что, вдруг какая-то пыль просочится в наш дом. Вот. Ну, то есть настолько вот, ну, то есть были требования там, с уборкой связаны, достаточно такие. Сейчас, конечно, благо такого я к своим детям таких требований не выдвигаю, потому что я понимаю, что, ну, во-первых, если что, я могу сама убраться, во-вторых, я за делегирование. Все-таки в современном мире мы уже можем пользоваться какими-то другими услугами. Сейчас есть услуги няни, да, есть услуги клининга, да. Я не говорю о том, что нужно, может, постоянно, но хотя бы раз в месяц, например, позволить себе делегировать вот какую-то работу, которая тебе не нравится. Там, не знаю, вот разморозка морозильника, уборка, вот это вот глобальные какие-то, вот помыть там, шторы снять, люстру помыть. Вот это как будто можно кому-то доверить другому. А, ну, понятно, что какие-то ежедневные вопросы, ну, куда ты денешься, они будут. Ну, мне кажется, еще тут надо добавить поддержку мужей, Кстати, да. которые Мы про них забыли. максимально, ну, у нас в семье так, у нас нету прямых обязанностей у кого-то. То есть все мы делаем как команда, единый организм. Вчера у меня ночью Антон варил на завтрак детям макароны с сосисками, а я лежала, ну, спала, потому что абсолютно без сил, тем более сейчас во время конкурса, да. И это так здорово, и это делает нас настоящей семьей. Ну, здоровые отношения, они такие. Ты женщина, ты должна это делать. Нет. Если мы делаем это все вместе, и дети же видят, как относится супруг К супруге, Да. к детям. Да. Ну, вообще-то да, кстати говоря, вот эти вот все обязанности, да, если можно их так Да. назвать, связанные с уборкой там или готовкой, это ведь базовые Да. потребности заботы о себе. И здесь не должно быть какой-то гендерной Да, принадлежности. это родитель 1 и родитель 2. Ага, ну вот, в общем-то, попали, да, в повесточку. Ну, вы обе молодые мамы. Расскажите, как вот влияет материнство на самореализацию? Меняет ли вообще в целом жизнь? На самом деле это очень классно быть мамой, потому что когда ты становишься мамой,
у тебя появляется очень много сил. Не знаешь откуда. Это точно. Я никогда не брала декрет. Я прям со скорой помощью... Ну, то есть для меня в кайф работать. Это счастье огромное найти ту профессию и проявляться в нем как специалист, как эксперт. И между делом еще успевать рожать. Ну, то есть сейчас это смешно звучит, но материнство — это огромная мотивация двигаться вперед. И именно во время материнства женщины расцветают совсем по-другому. Да, есть же такое, что большинство женщин находят дело жизни в декрете. Да. А они начинают, например, печь торты или заниматься SMM-менеджментом? Да, кто-то начинает творчеством заниматься. То есть, потому что мне кажется, что в этот момент вообще, чем декрет хорош, тем, что есть время подумать. Ну, то есть, потому что мы, скажем, заканчивали школу, поступали в университет, потому что нам говорили, что это надо делать. И ты как бы, ну, немножко делаешь все, что нужно какой-то период времени, поступаешь на ту работу, на которая более-менее логична, да, со твоим образованием, и вот ведешь трудовую деятельность. Потом случается декрет, и ты такая, опа, а я-то что дальше, а куда идти, а что делать? И в этот момент, мне кажется, происходит еще осознание тела, осознание того, что ты женщина, того, что ты мама, тебе хочется больше времени проводить со своим ребенком. Ты понимаешь, я сейчас выйду на работу, и опять, возможно, мне будет сложнее. Я вообще считаю, что все профессии важны, безусловно, что не только творческие профессии существуют, да, есть, правда, люди, которые прекрасно справляются со своими обязанностями и на госслужбе, и на муниципальной службе, и такие люди нужны обязательно. Но есть и те люди, кто раскрывает в себе какие-то новые грани. И я, например, считаю, что карьерный рост, конечно, немного отодвигается у женщин. Есть тоже немало таких историй, но это, опять же, в том числе и физиологическая особенность. То есть надо учитывать, что природой дано это не всем, да? Это дано только женщинам. Соответственно, если ты выбираешь иметь детей, ну, как бы ты принимаешь все правила игры, которые, ну, скажем так, даны вместе с этим. Я знаю, что и мужчины сидят в декрете. Например, мой отчим сидел, ну, как бы был в декрете с моей младшей сестрой. И это нормально, я думаю, что вот в нашей семье вот был такой прецедент. И это не делает кого-то более мужественным или кого-то более сильно лучшей мамой или лучшим папой. Нет, это просто моменты, когда семья договаривается, да, и решает для себя, что им больше подходит. Конечно, это тоже момент, к которому мы, наверное, идем. То есть тут все кому как удобно. Но я считаю, что быть мамой — это кайф, это во-первых. Во-вторых, это реально подстегивает, потому что мне нравится тоже быть... Дети меня мотивируют, то есть примером хочется быть. Простите, ну вот, а как же быть с послеродовой депрессией, о которой говорят? Значит, надо выходить на работу, чтобы не сидеть дома и не загоняться? У меня была. И как? Ну, тяжело должно быть. Тяжело, безусловно. Я не спорю вообще. Моменты, связанные с послеродовой депрессией, это все не шутки. И раньше, когда не была мама, я думала, что это все выдумки капризных женщин. И вот, наверное, как обычно бывает, ты думаешь, что это выдумки, а потом обычно судьба тебе говорит. Ты думаешь, что это будешь не ты, но это будешь ты, да? Да-да-да. И это был сложный период, очень сильно сложный. Но у меня были дети-близнецы. И я думаю, что это тоже сказывается, что... Это тяжелее X2. Ну, это правда, не хотел сказать немножко, но это правда тяжелее. На одного ребенка сложнее. То есть то же самое, только вот с двумя. И я так скажу, что тут, во-первых, когда ты находишься в таком состоянии, ты, к сожалению, не оцениваешь даже, что люди вокруг тебя, оказывается, хотят поддержать. То есть это немножко по-другому видение вообще ситуации. И здесь, конечно, близким, наверное, нужно вообще верить в то, что существует депрессия. То есть бывает, что люди не верят, что она существует, и самому, как бы, и говорить нам об этом стоит больше, возможно, даже, чтобы и сами женщины понимали, что прислушивались к себе, а все ли со мной в порядке, а все ли со мной хорошо, и делились, может быть, своими ощущениями с близкими, не закрывались, потому что если чувствуешь угнетенное состояние, поделись с близким, с мамой, с свекровью, с супругом, с подружками, ну, хоть с кем-то. Ну и, конечно, опять же, завышенные требования к себе. То есть вот эти депрессии в большинстве случаев, они рождаются еще от этого тоже. Когда ты все время маниакально пытаешься втиснуться в какие-то рамки. С кем-то себя сравнить. Да. То есть это тоже сказывается. То есть вот, и к этому никто не будет готов, и от этого никто не застрахован. Просто момент в том, чтобы быть внимательнее к своим близким и к себе в том числе. Я бы так сказала. Депрессия ко всем приходит. Даже если у вас самые лучшие в мире отношения,
много нянь, все можно делегировать. Это происходит очень внезапно, и мозг об этом забывает почему-то даже. Вот так вот. Такие вот. Нужно уметь замедляться. Скорее всего. Ну, да, я соглашусь с тем, что когда вгоняем себя в рамки, в интернете-то показывают только то, что хотят показывать. Не Ну, всегда бывает так, что... Это очень важно. Важно всем, наверное, сказать, то, что в интернете показывают не все. Вообще не все. Вот я как человек, который транслирует свою жизнь в социальных сетях, я хочу сказать, что очень многого люди не видят. И это важно понимать, что это не стоит ориентироваться на это совершенно. Вот. Я предлагаю вот еще о чем поговорить, так как вы работаете в сфере пиара. Давайте немножечко пофантазируем и представим так, что вам поручено провести рекламную кампанию для того, чтобы, ну, скажем так, пропиарить женщин рабочих профессий, ну, например, в промышленности. Каким образом это можно сделать? Ну, женщины в промышленности, начнем с этого, да, это женщины, которые работают в заводе, цех, швеи, да, вот именно производственники. Я бы их сфотографировала совсем в рабочем месте, но в очень красивых фэшн-образах. И это смягчает, да, профессию, но в то же время триггерит. Люди всматриваются. Написала бы про них мини-интервью, как сейчас модно снимать, да, короткие интервью. Сделала бы даже где-то мерч с каким-то якутским брендом, коллаб. Календарь бы сделала. Очень много чего можно скреативить. И я знаю очень много женщин, которые и крановщики, и на ледоколе работают. Есть женщины, которые с оленеводством связаны. И мне кажется, это наоборот нужно об этом говорить. Сейчас же очень много модных профессий, да? Те же самые СММ-специалисты. Социальные сети полны этими профессиями, но хочется показать настоящих женщин. У меня мама сама работала учителем начальных классов 45 лет. И как бы мне хотелось сейчас подсветить, как-то современным языком это рассказать, чтобы люди узнали, кто эти женщины, какие у них истории. Я готова с радостью поработать над такой пиар-компанией. Пишите, звоните. Пишите, звоните. Хорошо. Ну, просто вы сказали про СММ-специалистов. Несмотря на то, что их гораздо больше, чем, скажем, женщин-оленеводов, эта профессия тоже непростая, потому что, ну, не у всех есть, я не знаю, насмотренность какая-то, что ли. Если алгоритмы какие-то еще можно выучить, меняются. но чтобы была красивая картинка, чтобы все это вкусно подать, для этого ведь тоже нужен талант. Но я не обесцениваю ни в коем случае СММ-специализацию. Это классная профессия. Ой, я что-то запамятовала. Еще раз повторите, пожалуйста. Ну, если мы говорим просто о том, что каждая профессия нужна и важна, несмотря на специализацию. Да. Но сейчас появился тренд на смену нескольких профессий. Вот в нескольких каких-то специальностях попробовать себя за жизнь. Зумеры, вот, по-моему, сейчас этим очень активно занимаются. Если бы не ваша текущая профессия, кем бы вы могли стать? Я работала клоуном. Я бы ушла на актерское. Еще всю жизнь я мечтала стать кинологом. И пошла бы по стопам своей матери. Я бы работала учительницей и паллиативным медиком. Ничего себе. А были такие мечты, например, там, стать женщиной-космонавтом, я не знаю? Нет. Нет? Удивительно. Дарья, а у вас? Мечты были разные. В том числе я бы хотела работать в МВД. Мне всегда хотелось, всегда я помню вот этот момент, когда мне очень сильно хотелось. Но еще в более раннем детстве я всегда мечтала работать продавцом в магазине. То есть у меня такие, по всей видимости, это ребенок 90-х, мне казалось, что если ты работаешь в магазине, у тебя все есть. Да. Да. Ну. Но сейчас, если говорить про современный мир, да, и про мир возможностей, конечно, хотелось бы пробовать себя уже в IT каких-то историях, в разработке приложений, если бы я в этом разбиралась. Сейчас для меня пока что это на уровне волшебства и магии. Ну, я понимаю, что люди что-то там делают, и как-то вот в виртуальном пространстве, но я понимаю, что мне бы хотелось понимать это больше и быть к этому ближе, потому что я за этим сейчас со стороны наблюдаю, и мне очень нравится, как это развивается. Если бы у меня была возможность, а может она еще будет, как-то с этим познакомиться ближе, я, возможно, как-то вот пойду в ту сторону. Ну и побыть учителем ОБЖ — это тоже... ОБЖ. ОБЖ, да. Основа безопасности жизнедеятельности. Это один из моих любимых предметов в школе.
Я тот человек, который знает, что делать во всех случаях жизни. И когда я прихожу в любое помещение, я всегда смотрю, как выйти отсюда в случае чего. Ну, это уже особенность характера. То есть, ну, вот. Поэтому мне кажется, что я была бы идеальным учителем ОБЖ. Мы бы были в безопасности, как минимум мой класс точно. Ну что ж, учиться-то никогда не поздно. Давайте поговорим о конкурсе «Мисс Новая Якутия». Как вообще появилась идея создания такого мероприятия? Ну, я сама обожаю конкурсы, начнем с этого. Да? Я всегда с самого детства почему-то, ну, игра все же идет из детской мечты. Потом участвовала в разных конкурсах, самых масштабных. И когда я смотрела на участниц, было очень много рамок. С тату нельзя, с детьми. То есть ты должна быть вообще просто чистым листом. А моя личность хотела высказаться, хотела что-то сказать. Очень было много рамок. И конкурс вообще родился в 2020 году у меня в голове. В первую очередь я пошла, конечно, к своей маме. Она была учителем начальных классов, Яганга Потапова Розалия Егоровна. Ее не стало 2 года назад. И то есть я сразу пошла к ней, мы с ней прям жили до последнего вместе. И это было самое лучшее, счастливое время в моей жизни. Это я обязательно хочу прям подчеркнуть. Я к ней пошла, рассказала про концепцию, и она сказала: давай, делай. И, к сожалению, за 3 дня до полуфинала мамы не стало 2 года назад. И мы вдвоем понимали, о чем, то есть что будет, к чему это все приведет. И она мне сказала самые главные слова, которые я сейчас держу у себя в уме постоянно. Иди, даже если это случится. Доделай, даже если это случится. И мы понимали, о чем идет речь на данный момент. Конкурс посвящен моей маме, памяти ей. И сейчас я гордо несу ее имя посредством нашего конкурса, нашего проекта, нашего ребеночка, которого мы любим, лелеем и хотим, чтобы о прекрасных женщинах узнал весь мир, любых. С тату, возможно, плюс-сайз, соло-мамы. Конкурс про всех женщин, потому что каждая женщина заслуживает внимания и именовать себя участницей такого масштабного проекта. То есть это своего рода переосмысление, ну так сказать, устаревшей концепции, когда девушка должна была быть с параметрами, скажем, там 90-60-90, ну и все прочее. Мы знаем, что тренды, что все, что касается шаблонной красоты, это тренд. Тренд — это мода, а мода — это все бизнес. То есть все построено на такой, скажем так, истории, связанной с финансовой, да, точки зрения. И мы это прекрасно понимаем, я надеюсь, все. Вот. И если мы заметим разрез времени, да, в разрезе времени в интернете есть эти картинки, где можно увидеть, в какое время какие женщины были условно популярны, пользовались спросом, и стандарт какой был актуален. То есть, и мы понимаем, что с времен там, да, как более таких, например, Мэрилин Монро той же самой, да, то до сегодняшнего дня, ну, скажем так, наш стандарт женской красоты, он как-то, уменьшился, сузился до таких параметров, в которые, правда, очень трудно втиснуться. И вот пришло время, на мой взгляд, менять эти тренды. То есть кто-то же должен начать их менять. Кто-то должен говорить о новых стандартах и вообще об отсутствии, точнее, этих стандартов, что нет стандартов красоты, что почему нам кто-то может говорить, что красиво, а что некрасиво. Это все работает через призму каждого. Как говорят, красота в глазах смотрящего. Возможно, здесь и про это. И самое главное, я вот участвовала в 2023 году в конкурсе «Мисс Новая Якутия», стала второй вице-мисс. И я продвигала свою идею многодетности, того, что да, можно иметь много детей, но при этом участвовать в конкурсе. И я знаю, и быть невысокой девушкой, и я знаю, что огромное количество девушек тоже с невысоким ростом поддерживали меня. Мы объективно понимаем, что тот стандарт, который пока что существует в мире, он есть.
И как бы ты ни хотел, ты все равно, даже я сейчас употребляю эти слова и понимаю, что я невысокая. То есть, как бы, да, я все равно, как скажем, невольно сама себя, скажем, урезаю условно. Нет, да? от чего же? А девушки ростом 180 и выше, они же высокие. Ну, если мы будем говорить про длину измерения, то да. То есть вот так вот. То есть, а главное, как ты себя чувствуешь, как ты себя ощущаешь. И я вот думаю, что я объективно понимаю, я чувствую себя красивым человеком. Почему я не могу прийти и участвовать в конкурсе? То есть я себе нравлюсь. Почему нет? И я думаю, что вот сейчас мы пришли со встречи с нашими вот нынешними участницами конкурса, и я вижу, насколько разные девушки. И это так классно. То есть вот именно то, что вот мы сейчас видели, да, это непередаваемое чувство. Ты понимаешь, что как же здорово, что они все пришли, что они все подали заявки на участие. Потому что в каждой есть что-то свое интересное. То есть у каждой есть своя история, какие-то вот идеи. И человек не боится прийти и рассказать об этом. Вот мне кажется, что это важно. Что ты не просто, да, ходишь такая, я вот красивая, и все. Да? Ну, это тоже, конечно, здорово, но этот конкурс еще про смыслы. То есть, а что ты еще расскажешь? А какую идею, концепцию ты хочешь рассказать? Потому что кто-то, например, там девушка есть, которая косплей, например, да, то есть у нее идея, там, вот она косплеями занимается, и у нее классный род деятельности. Кто-то врач, кто-то вот рилсмейкер, может быть, да. И у каждого есть своя интересная профессия, своя жизнь, свой быт, и это все на одном уровне интересно. Вот, я все сказала. Ну, знаете, Дарья, слушая вас, вы меня вдохновили, надо сказать, потому что я тоже себе нравлюсь, и я прямо сейчас отправлю заявку на ваш конкурс. Серьезно? Да, а я хотела вам предложить. Ну, пользуясь случаем, Серьезно? ваша заявка успешно отправлена. Я надеюсь, что когда пойдет процесс голосования, мои коллеги меня поддержат, но это произойдет несколько позже. Какая вы молодец! Вот это проявленность. Классно. Если говорим про проявленность, сейчас появился в интернете тренд «Я девушка со средней внешностью». Вот, и там далее по пунктам, по списку идет. Что делаем в этом случае? Как вообще относимся к такому тренду? Ой, вообще я понимаю, что такие тренды, наверное, они... Опять же, когда мы говорим про тренды, я возвращаюсь к тому, что это какая-то мода, какое-то веяние, и, возможно, оценка, это, наверное, какая-то такая, наверное, считается, типа, я объективно себя оценила, да? Это к этому ведет? Не знаю, я просто вижу в этом что-то вроде напрашивания на комплименты. Ну, то есть, кстати, вот тоже хорошая мысль, потому что мне кажется, что, ну, что это, как бы, я со средней внешностью, я это вот... триггер. То есть этот тренд пошел для комментариев, мне кажется, больше. Типа зацепить, да? Зацепить. Ну, если прийти и сказать... Для охватов Слушай, истории. прийти и сказать, я супер красотка, что думаешь, по-любому тоже же триггер? Да. Слушайте, давайте запустим новый тренд. Ну, была же девушка, которая копия Брук Шилдс из фильма «Голубая лагуна». Да. Тоже собирала очень много комментариев. Она до сих пор есть. До сих пор есть, да? Я подписана на ее С телеграм-канал. ума сойти. Ну, расскажите, Дарья, вы принимали участие в конкурсе в 23-м году. Какие были эмоции и впечатления? Ой, это вообще, наверное, один из таких ярких событий в моей жизни, безусловно. Почему? Потому что я человек свободолюбивый достаточно, да, и я вот хочу сразу отметить, наверное, и для вас теперь как участница в том числе, что все-таки участие в конкурсе — это некоторая ответственность. Да, конечно, ты любишь там делать что-то, да, жить какой-то определенный формат своей жизни. Никто не говорит о том, что этого делать не нужно, но все равно ты берешь на себя ответственность, потому что внимание, которое у тебя уже было, оно удваивается, утраивается или еще более увеличивается. Да. И, соответственно, тут нужно уметь себя тоже как-то, как сказать, ну, я не скажу, что держать в рамках, да, но осознавать эту ответственность. Вот это важно. Потому что проявленность, она же разная бывает. И в хорошем ключе, и в не очень хорошем ключе. Да. И тут важно выбрать, какая тебе нужна. Это не говорит, что нужно быть не собой. Это говорит о том, что нужно уважать людей, которые на тебя смотрят. Я так считаю. То есть уважительно относиться к своему контенту, уважительно относиться к тому образу жизни, который ты ведешь. Но это один из моментов. А если говорить там более, то еще бы отметила именно про самоучастие в конкурсе, как в процессе, да, то это очень интересно. То
есть узнаешь, ты находишься с людьми, которых ты раньше не знал, в достаточно тесном контакте. Это еще Каждый день репетиции. Каждый день репетиция — это разные девушки. И я, например, верю в идею зеркаливания. И каждая девушка — это вот что-то вот может тебе себя с собой познакомить. Наверное, так. Нам подсказывают, что поступил звонок в студию. Давайте послушаем. Добрый вечер, вы в эфире. Задавайте свой вопрос. Добрый вечер. Я бы хотела даже не задать вопрос, а поддержать девушек. Конкурс – это очень хорошая идея. И в 2023 году мы с подругами, хоть и не решились принять участие в нем, но очень сильно поддерживали Дашу, за нее голосовали. И у меня есть такое небольшое предложение для организаторов, чтобы они подумали, может быть, как-то поддержать самого активного болельщика, потому что мы действительно вложили душу и были очень счастливы, что Даша у нас заняла, получается, третье место. Идея, какая классная идея. Всегда же есть приз зрительских симпатий, а тому, кто эту симпатию выражает, обычно нет. Это классно. Делаем, да. Берите на заметку. Берем, делаем. Идея класс. Да. У нас остается не так много времени, что-то вроде небольшого, ну я бы не сказала, что блица, но тем не менее, если бы у вас была какая-то суперсила, что бы это была за способность? Возвращать время как-то. Как зачарованные могли? Перемещаться во времени. Хорошо. Очень многого поговорила сейчас с отцом, с мамой. То есть семья для меня это вообще... Дарья, у Так, вас? я бы скорее всего хотела бы, ну, честно, оказывается, не так, чтобы, наверное, немножко расклонироваться. Я так и подумала, классно было бы, если была бы еще я сейчас и была бы с нашими участницами там на мероприятии, да. Две меня, ну как-то вот было бы классно. Иногда надо. Я думаю, что да. Всем нам не помешала бы такая способность. Вы пришли к нам по такому предпраздничному поводу, если можно так сказать. Какие у вас есть пожелания для женщин республики, для участниц конкурса? Оставаться собой. Каждый день проживать так, всеми фибрами души его чувствовать и замедляться вовремя. Потому что женщина — это большая ответственность. И очень хочу, чтобы женщины отдыхали, думали про себя. И самое главное, ну, замедляться, скорее всего, это самое важное мне в нынешнее время. А я бы хотела пожелать девушкам любить. И любить прежде всего, наверное, то, что ты делаешь, как ты это делаешь. И разговаривать с собой голосом так, не критическим голосом, а заботливым голосом. Вот я последние 2 года практикую такую историю, думая о том, что если бы в эту ситуацию, в которую попала я, попала бы моя младшая сестра, например, что бы я ей сказала? Сказала бы ей, я тебе так и говорила, что ты вот это вот, что ты ноешь, да? Нет, конечно, я бы сказала, милая моя, в жизни еще столько всего хорошего. Не переживай, сегодня не получилось, завтра получится. И вот когда я думаю об этом и говорю с собой так, словно с ней, это меня очень сильно вдохновляет, это меня очень сильно поддерживает, и я делюсь этим лайфхаком со всеми вами, дорогие девушки. Если вы еще пока что себя критикуете, попробуйте поговорить с собой так, как будто это самый близкий ваш человек в трудной ситуации. И подберите для этого человека самые такие сокровенные слова. И с первого раза бывает сложно, но когда это входит в привычку, начинаешь с собой так разговаривать, то это сильно вдохновляет и помогает, очень помогает. Ну и просто вот, если говорить о диалоге с самим собой, да, подумай, как бы поступила Кэрри Брэдшоу в этой ситуации, и сделай с точностью наоборот. Я благодарю вас, Сахая, Дарья, что пришли к нам сегодня, так много рассказали интересного, поделились своей концепцией о видении женщины в современном мире. Будем рады видеть вас еще в нашей студии. Приходите. Спасибо большое. Спасибо. Желаем вам удачи в конкурсе. Спасибо. Ну, я напомню, вы смотрели программу «Якутия в деталях». С вами была Надежда Саханская. Смотрите нас по будням в 19:15. Расскажем обо всем в деталях.